Маш, ну вот скажи, во Вьетнаме сейчас действительно коммунизм, как при советской власти в СССР? Ну, коммунистов много, да. Даже есть религия, где святым является Михаил Сергеевич Горбачев. Стоп, подожди, святая и религия при коммунизме это как? Вот так. Итак, почему же Горбачев, человек, при котором Советский Союз прекратил свое существование, причислен к лику святых во Вьетнаме? Для начала краткий ликбез. Вьетнам – социалистическая республика. По 24 статье ее Конституции всем гражданам гарантируется свобода вероисповедания. Хоть по официальной переписи 81% населения не религиозен, на самом деле религий очень много. Это и культ предков, который, кстати, власти к религии не относят, хоть он и есть практически в каждой вьетнамской семье. Также это и 3 мировые религии – буддизм, христианство и ислам. И еще местные учения, образовавшиеся на стыке этих религий и преобразовавшие их основы под вьетнамские реалии. Итак, по мнению какой же религии Горбачев является святым? Это местная религия под названием Као Дай. Итак, по легенде, к вьетнамскому губернатору Ngo Van Chio в 1926 году во время спиритического сеанса пришел единый бог под названием Као Дай. Это событие и стало рождением учения. Что до принципов религии, то, во-первых, она основана на веротерпимости, так как, по мнению адептов этого учения, все мировые религии основаны пророками единого Бога. Также для адептов учения очень важен спиритизм, по которому души умерших людей после телесной смерти не умирают, и с ними можно общаться при помощи посредников-медиумов и спиритических сеансов. Это немного напоминает культ предков, по которому также огромное значение имеют души умерших людей, которые оберегают семью и являются покровителями дома. Также для адептов учения очень важен гуманизм и пацифизм. Религия провозглашает стремление установить мир во всем мире, прекратить войны. Эта идея широко пропагандируется религиозными лидерами. Также для адептов учения очень важен аскетизм и вегетарианство. Это обязательно для духовенства и рекомендовано для всех остальных, особенно во время постов, которые у этой религии в новолуние и в полнолуние. Что интересно, у этой религии даже есть свои заповеди, называемые 5 запретами. Не убей и не воруй, постись и не употребляй мясо, а также воздерживайся от употребления алкоголя, губящего тело и дух. Не поддавайся порокам, которые, кстати, схожи с пороками в христианстве. Не лги. И, наконец, последнее. Живи скромно. Подразумевается умеренный аскетизм. Если говорить об организационных принципах религии, то они очень схожи с организационными моментами в римско-католической церкви. Например, каадаисты используют такие термины, как епископ или кардинал, как должности в своей религии. Получается, что доктрина каадаизма включает в себя элементы конфуцианства, буддизма, культа предков, католичества. При этом во главе всего стоит единый бог. И изображается он как символ масонства, то есть глаз в треугольнике с исходящими от него лучами. Считается, что это левый глаз Бога, который может заглядывать в человеческие души. Много или мало, но количество последователей в одном только Вьетнаме насчитывается более 800 тысяч человек, при общем населении 85 миллионов на 2009 год. При этом религия претендует на мировое господство. Это становится ясно, если мы изучаем ее официальный сайт. А опыт активных и даже боевых действий у адептов религии имеется. Да, в конце 1930-х годов секта превратилась в настоящую политическую силу, став своего рода государством в государстве. В годы французского колониального господства у религии была даже своя армия. Однако после изгнания французов за это пришлось серьезно поплатиться. Часть духовных лидеров по обвинению в шпионаже была казнена, а репрессии против религии продолжались вплоть до 1985 года. Сегодня духовенство Каадай ведет активную пропаганду на телевидении, в интернете, причем не только на вьетнамском, но и на английском, французском, немецком, японском. Также они участвуют в многочисленных межконфессиональных мероприятиях, научных конференциях, посвященных религиям и религиозным конфликтам. Немалые доходы приносит поддержка вьетнамской иммиграции, которые дают возможность обеспечивать эту новую миссионерскую деятельность. Сегодня власти недобро поглядывают на распространение учения, но сделать ничего не могут, ведь по Конституции свобода вероисповедания. К
тому же религия распространена во Вьетнаме и в Соединенных Штатах, а сегодня показаться недемократичными при социалистическом строе, да еще и с коммунистической партией во главе, просто опасно. Так религия и сохранилась во Вьетнаме. Ну что ж, теперь самое интересное. Святые Каадай. Каадай обладает целым рядом наставников из разнообразнейших эпох и культур. Например, Жанна Дарк, Виктор Гюго, Сунь Яцен, Уильям Шекспир, Владимир Ильич Ленин, Лев Николаевич Толстой и барабанная дробь первый и единственный президент СССР Михаил Сергеевич Горбачев. Но если начать рассуждать логически, то это не кажется таким уж странным или смешным. Ведь религия борется за мировое объединение, так сказать, за мир во всем мире. При Горбачеве Советский Союз прекратил свое существование. Восток и Запад начали объединяться. Противоборствующие блоки государств начали распадаться. Для каадаистов это означало, что мир, наконец-то, объединился. Чем не повод, что возвести героя событий на понтовых богов? К тому же Горбачев действительно изменил мир. Хорошую или же плохую сторону судить не нам, по крайней мере, не в рамках этого выпуска. Но для адептов рассматриваемого нами учения Михаил Сергеевич Горбачев – важная историческая фигура, святой. Ну что ж, это их право, свобода вероисповедания, свобода совести. Это демократия, товарищи. А теперь спасибо за внимание. И синтяо, как бан. Ждите вьетнамских выпусков и фак с вами. Маш, ты была в Вьетнаме когда-нибудь? Нет, но очень хочу. А что ты там хочешь посмотреть? Ну, во-первых, я хочу попробовать вьетнамскую кухню, а посмотреть, там такая природа, особенно на севере, такие горы, просто фотографии, когда смотришь. А в вьетнамской кухне что? Все. Все? Да, ну вообще хотелось бы лягушек, если честно. Лягушек, хорошо. Да.